о слові. Дега, чекайте, коли можна починати. Нужно. А починав концентрацію після матчу Київ-Баскет Київ, власник і гостей, і ми так, капітан Олександр Гревчик, головний тренер Виталис Степоновський. Олександр з першого слово. собі слова, а чим ми дрібнілися в цій грі? в принципі, наверно, нічим. Настрій був Такой же, как и на Кубке, доехали за победой. Ну, в принципе, очень хорошо начали матч. Во второй четверти да, проиграли. Ну, скажем, в первой половине, так, общую картинку скажу. В первой, четвер... ну, в первой половине проиграли подбор очень. Так, 14 подборов они сняли у нас на кольце. Это очень много. Это в частности, они сняли у нас 20 подборов за всю игру с той командой, как Киев, это очень трудно бороться, если они снимают такое количество подборов. В принципе, 64 очка – хорошая защита. Ой, 65. Но с таким подбором выиграть очень трудно. В принципе, Бирисы три четверти. Четвертой не хватило, не знаю, наверное, эмоций каких-то не хватило для победы. В принципе, я хочу поблагодарить наших болельщиков, что приехали, поддержали нас. Очень приятно, спасибо им за это большое. Вопросы? Спасибо, Александр. Главный тренер химика Виталий Степановский. В принципе, тот же вопрос. Две игры, разный результат, разные ходы. В чем были главные отличия? Поздравляю Киев с победой. Получилась хорошая защитная игра, такая хорошо играли все в защите. Самый важный ключ, как сказал Саша, это подбор в нападении. Мы проиграли слишком много подборов, 20 подборов. Это очень много. Поэтому это самый основной был на данный момент залог успеха Киев Спасибо. あっ

Честно сказать, первое, я хочу поблагодарить болельщиков за поддержку. Мы чувствовали эту поддержку на площадке. А второе, за счет чего нам удалось, как на русском языке, ну, удалось победить, я думаю, за счет характера какого-то потому что неделю назад мы проиграли, очень болезненное поражение было, и в этот раз, на эту игру, каждый из игроков хотели доказать, что мы можем выиграть, можем бороться, и каждый вышел, я думаю, со стопроцентной готовностью защищаться, работать везде, на двух сторонах площадки, в нападении, в защите. Я думаю, за счет желания, характера, за, за счет какой-то борьбы на... Удалось, на русском, удалось выиграть. Вопросы, Владу? Спасибо тебе большое.

Айнерс две разные игры, то есть на протяжении недели были две игры с этой командой. И в чем были их отличия? Uh, не согласен, что разные игры и предыдущая игра, и это сам, это сегодняшняя игра. Uh, я в прямом смысле наслаждался тем баскетболом, который показывали оба команды uh, первых двух четвертях, и только когда пересматривали ту игру, которая была в Южном, тоже. Оба команды играли такой мужской баскетбол. Uh, игроки э, знают хорошо друг друга, тренера знают друг друга. Очень трудно чем-то тем новым удивить. Если в прошлой игре нас в прямом смысле удивили то, что мы тотально проиграли из-под кольца, хоть и контролировали щит, но проиграли чисто один на один или на Сегодня где-то что-то поменяя чуть-чуть, э, нам удалось ну, скажем так, быть в игре все время Тут наивно было, глупо было ожидать, что что-то будет легко В этой лиге, как вы видите, по результатам ничего не, не дается легко И я рад за команду, в прямом смысле команда работала в защите Конечно, нам не хватает такой, может быть, где-то точности нападение это это, это, это стадо это, это ясно потому что если игрок отрабатывает в прямом смысле посмотрите как наши разыгрывающие я могу сейчас сказать там наши оба разыгрывающие забили по мало очков но как они отработали защите, как они делали давление на мяч на игрока на мяч это есть современный баскетбол и как я ожидал такой дает это дает плоды где-то второй половине третьей четверти так и было сегодня то что это давление что мы на них они на нас мы, может быть, в каких-то моментах были чуть-чуть более удачливы, скажем так. Мы попали сегодня в свои броски, да, Мишула, Мишула попал в свои броски, Богдан Близнюк попал в свои броски, и другая игра сразу, да. И одновременно наш, большие наши команды показали, что у них есть, ну, наверное, надо сказать одно слово, самоуважение себе, да, не давать ничего Легко и просто. Ну, исходя из этого, эта игра, игра так и складывалась. Борьба за каждый мяч, за каждую позицию и защита и нападение. Но ну, я думал, все те люди, которые пришли и смотрели эту игру, не жалеют.